В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Юлия Великодная. В парламенте республики приступает к работе новый состав народных избранников. Он обновился довольно существенно. Большая часть депутатов избрана впервые. О том, как отработал пятый созыв Госсобрания Алтумена и чего ждать от обновленного законодательного органа республики, мы поговорим сегодня с гостем студии. Депутатом Алтумен двух созывов, председателем комитета по вопросам коренных малочисленных народов Севера и делам Арктики Еленой Голомаревой. Елена Христофоровна, здравствуйте. Здравствуйте, доброе утро. Как вы можете охарактеризовать результаты работы депутатов Алтумен? Ну, если считать, что с прошлым созывом, нами пятым созывом принято 824 республиканских закона, из них 242 базовых. Это очень хороший результат. И самым главным мерилом, я считаю, доверие народа. Председатели постоянных комитетов пятого созыва, которые участвовали на выборах 2018 года, они все переизбраны депутатами народными шестого созыва. И это самый лучший показатель. И то, что председатель парламента Александр Николаевич Жирков прошел пятый раз, Губарев Виктор Николаевич, заместитель председателя, тоже это говорит о том, что состав пятого созыва отработал нормально и вызывает доверие народа. А если говорить именно о комитете, который вы возглавляете, чем особо гордитесь? Этот созыв, значит, я работала именно над вопросами коренных малочисленных народов и делам Арктики. Предыдущими созывами было принято более 20 республиканских законов, которые охватывали все стороны направления работы, начиная от традиционных отраслей хозяйствования, земельных отношений. И моей задачей было добиться правоприменения принятых законов. И я горжусь тем, что решили мы вопрос по заработной плате оленеводов. Если в 2013 году оно составляло всего 7-8 тысяч рублей, то сегодня мы можем говорить, эту задачу решили. Довели мы законом до минимальной заработной платы. Кроме этого, стимулирующая часть решается самими предприятиями, унитарными предприятиями и муниципальными образованиями. В некоторых районах я когда ездила по своему округу, видела очень такую позитивную картину. Заработная плата оленеводов доведена от 30 до 50 тысяч рублей. То, чего мы хотели добиться. Ну и второе – это вопросы земельных отношений. В 2001 году был принят федеральный закон о территориях традиционного природопользования в Российской Федерации. И как раз-то правоприменение данного федерального закона мы увидели, добились на уровне своего региона. Это 59 территорий создано за эти 3 года. И мы считаем это большим результатом совместной работы и парламента, и правительства. Тем самым мы дали возможность самим муниципальным образованиям принимать положения на своих территориях защиты исконной среды обитания, и традиционных видов хозяйствования. Горжусь тем, что с этого созыва, шестого созыва, начнет работу ассамблея представительных органов коренных малочисленных народов при Государственном собрании Алтумен. Тем самым мы добьемся повышения статуса депутатов наследственных, районных уровней, и подготовки коренных малочисленных народов к тем вызовам, которые дает сегодня время. А для вас лично работа в законодательном органе какой опыт принесла и что особенно запомнилось? Запомнилась, конечно, работа по федеральному закону об 1 гектаре, который вызывало очень много вопросов. Когда мы
получили данный законопроект федеральный. Оно состояло из 3 страниц. И благодаря слаженной работе и депутатов Государственной Думы, сенаторов Федерального собрания, комиссии, которая была создана правительством и парламентом нашей республики, оно содержательно углубило и стало ближе к вызовам, требованиям населения. Это, значит, благодаря этому мы сегодня можем говорить, что для будущих поколений мы сохранили большую часть территорий, как не подпадаемые под раздачу. Тем не менее, есть территории, которые сегодня востребованы населением. Мы участвуем в этой программе. Между тем, Илтумен часто критикуют за то, что законопроекты, инициируемые на федеральном уровне, редко принимаются. Вот в чем, на ваш взгляд, заключается проблема и как этого избежать? Ну, по отношению к парламенту нашей республики это, думаю, неправильно, потому что как раз-то по федеральным законам все комитеты профильные парламента работали очень активно. Только по моему комитету, например, было отложено рассмотрение 2 федеральных законопроектов, которые не решали вопросы коренных малочисленных народов. А для того, чтобы добиться этого, нужно было работать на уровне комитетов Государственной Думы Российской Федерации, разъяснять, объяснять, приводить доводы, которые были приняты депутатами Государственной Думы. Ну и если смотреть цифры, то 34 инициативы от парламента нашей республики сегодня находятся в работе. 7 федеральных законов приняты. Это по северному завозу, по вопросам северной медицины, арктической медицины, вопросам коренных малочисленных народов, образования. То, что мы, наверное, сами были участниками этих обсуждений по языкам родным. Это те вопросы, которые именно были озвучены и представлены парламентом Республики Саха-Якутия, правительством от Дальнего Востока. Сформирован новый состав законодательного собрания. Как можете сейчас его оценить с точки зрения партийной принадлежности, профессионального уровня, возраста и опыта? Ну, как мы и ожидали, в парламенте большинство представителей партии «Единая Россия» представлены с Коммунистической партии, «Справедливой России», ЛДПР, гражданской платформы, даст возможность более углубленно, более содержательно разбираться по всем поднимаемым вопросам и от правительства, и от самих депутатов. И, как я говорила, 9 комитетов, председателей комитетов сегодня представлены народом как народные депутаты и получили мандаты. И я надеюсь, работа 6-го созыва будет очень интересной, активной и решит много таких вопросов благосостояния населения, развития территорий, местного самоуправления. Это те вопросы, которые сегодня необходимо решить. Ну и самое главное, чтобы бюджет республики, государственный бюджет был более таким увесистым. Для этого делать все возможное на уровне федерального собрания, государственного собрания. И от работы 6-го созыва мы ожидаем позитивных таких перемен. А как должно быть налажено взаимодействие с исполнительной властью, на ваш взгляд? Взаимодействие исполнительной власти мы видим в работе совместных рабочих групп, которые создаются на уровне 2 ветвей власти, законодательной и исполнительной. И они-то и дают результаты хорошие.
И я надеюсь, эта работа будет продолжена. И без взаимодействия двух ветвей власти, понятно, мы никогда ничего не добьемся. И на этот отзыв мы будем обращать внимание на то, чтобы был поднят статус представительных органов муниципальных образований. Это та платформа, которая еще не задействована в той мере, которая может быть представлена, ну, вопросы, которые они поднимают с мест, да. И я надеюсь, вот все то, что запланировано, я думаю, руководством нового созыва парламента они будут решены. Эффективность и плодотворность работы во многом зависит от спикера законодательного органа. Кого вы видите на этом месте и какими качествами должен обладать руководитель Илтумана? Ну, это, во-первых, опыт работы, которым обладал и опыт работы, ой. Ну, я считаю, что такими качествами обладал председатель парламента 5-го созыва Александр Николаевич Ширков. Это, во-первых, опыт, это, во-вторых, ответственность за все, значит, обозначаемые направления работы и государственный подход. Но Александр Николаевич отказал вот быть спикером этого созыва, и политсоветом партии «Единая Россия» представлен молодой человек, это Гоголев Петр Васильевич, декан юридического факультета Северо-Восточного федерального университета, который недалек от тех проблемных вопросов, которые мы решали на уровне 5-го созыва. Он был экспертом по многим вопросам, значит, конституционного права, вопросов коренных народов республики, которые проживают на территории республики. И мы знаем его как опытного юриста. Я надеюсь, в тандеме с Александром Николаевичем они сделают все возможное, чтобы статус парламента, каким был, таким и останется, на высоком таком уровне. И представлять будут нашу республику на уровне федерального собрания. Елена Христофоровна, спасибо за беседу, что пришли к нам в студию. Я напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». Всего доброго и до встречи в эфире.
В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Юлия Великодная. В парламенте республики приступает к работе новый состав народных избранников. Он обновился довольно существенно. Большая часть депутатов избрана впервые. О том, как отработал пятый созыв Госсобрания Илтумен и чего ждать от обновленного законодательного органа в республике, мы поговорим сегодня с гостем студии, депутатом Илтумен двух созывов, председателем комитета по вопросам коренных малочисленных народов Севера и делам Арктики Еленой Голомаревой. Елена Христофоровна, здравствуйте. Здравствуйте. Как в целом можете охарактеризовать работу депутатов Илтумен? Все?